Танцювати ще поки нет, но я думаю, що скоро я пойду тут сальсу танцювати. у мрія, Може, це розбудяться. До нас звернулася пацієнтка. Пройшло три тижні від моменту операції. До нас вона звернулася з діагнозом двобічний гонартроз четвертої стадії. Пацієнтки проведено білатеральне ендопротезування обидва коліна. Суглоба було замінено. Три тижні, як ви бачите, пацієнтка вже прийшла до нас самостійно. Стоит около меня без допомежной опоры. Гарно пересувается. Все в наидобре. Скажите, пожалуйста, что у вас изменилось за эти три недели? Что можете сказать? За эти три недели у меня изменилось в корне все. Во-первых, я стала себя чувствовать намного лучше. Я сплю лучше. Я двигаюсь, перемещаюсь лучше. Я могу подниматься по ступенькам. Ножки у меня 90 градусов почти уже сгинаются. Поэтому я могу уже смело приступить даже к работе, если что-то делать. И что сказать вам? Ну, сами видите, как я выгляжу. Совершенно спокойно, свободно. Я танцевать еще пока нет, но я думаю, что скоро я пойду даже учиться сальсу танцевать. У меня мечта. Может, это сбудется. Вам только процветание, благополучия. Огромное же вам спасибо, потому что с 2012 -го года терпеть эти боли было просто невыносимо. Поэтому я решилась. Я не жалею. Вы знаете, сколько я дома находилась, я все время думаю, одну ногу через три месяца, вторую. Нет, все-таки я пошла на то, чтобы сделать две. Не хочу это испытывать не потому, что это неприятно и больно. Вы знаете, я это сделала, а теперь я вижу какие реальные изменения во мне, и поэтому я довольна. Ну, я супер. просто довольна. Так что вам всего хорошего, благополучия вам. Ну, всем-всем-всем. Всех уважаю, ценю. Дякую. Целую обнимаю. Дякую, дуже приємно. <laughs> вы уже до конца полностью уже пройдете цей весь курс да. реабілітації да. у вас. Да. Вы да. будете хорошо да. ходить и все будет. Через три месяца, если можно, покажусь вам, чтобы вы видели, як я уже... Угу. Спасибо большое, спасибо.